Всем привет, с вами я, Данил Микс. Сколько лет, сколько зим я с вами не виделся. Прошлым летом только я включил камеру, когда я был в проклятом карьере. Сейчас на данный момент я в любимой своей деревушке, и камера вообще начинает жестко подлагивать, извините. К сожалению, я не хочу выходить на улицу только потому, что просто неохота. И хочу просто... Почему я включил вообще камеру? Просто хотел спросить, как у вас там дела, успехов там у вас как. Я же вам еще себя не показал, давайте я камеру тогда поставлю. Вот так. Еще раз, если что, извините, если камера немного подлагивает, это... Просто на камере уже мало памяти, вот поэтому она и так уже лагает. Поэтому здесь еще, извините, пожалуйста, за такое. Я, если еще скоро войду, новую камеру возьму, а эту я выброшу просто. Ну, если вам, конечно, охота, чтобы я снимал на эту, то пишите. Снимаю я на данный момент на камере, типа, ну, знаете, как уж сыщиков таких камер, вот так. Вот такая у меня сейчас камера. Ну, ладно, в принципе, вот так я выгляжу, немного имидж сменил. Извините, что я бледный немного такой, волосы не такие, извините за это все, потому что я, наверное, уже, около месяца не выхожу нормально на улицу. Я выходил чисто, чтобы погулять жителю и увидеть, и в гости ходил, ну или в магазин. Потому что я искал мистику. Вы спросите, зачем я вообще ищу эту мистику? Потому что на моем канале давно выходили разная мистика и так далее, поэтому я ее ищу. Кстати, вы спросите, ну ладно, не спросите, вообще как бы я бледный из-за того, что я уже не сплю уже как полу 2 дней. И где-то там 2 дня, 3 часа, где-то 53 минуты и 37 секунд. Вот столько. Ну и 22 миллисекунды. Все потому... Да блин, во дворе столько машин катается и вообще мешают, видео нормально записать. Фу ты. Ну ладно. Всегда вот эти 2 дня я еще слышал ночью какие-то скрипы, как будто бы кто-то играет на такой игрушке. Ну, ее обычно еще используют там для игры и так далее. Там, сейчас вспомню. Эти скрипачи они люди, которые играют на данной штуковине, и создается такой звук. И у меня вообще каждую ночь, эти лично 2 дня происходят эти звуки. Я не знаю почему. Что-то вообще камера лагает, я фиг знает почему. Я помню, еще смотрел видео разные, почему у вас на Майнкрафте камера лагает, когда вы ее включаете. И это происходит... Ой-ой-ой! И что было? Может, на улице что такое, блин? Житель. Напугал, блин. Житель меня напугал до смерти, блин. Что ты тут делаешь? Данил, слушай, вот эти 2 ночи, ты слышал какие-то скрипы? Как будто бы кто-то играет на игрушке, Я тебя понял, да. Вот эти 2 дня я постоянно слышал эту... Вот слышишь? Житель... дай пройти, блин. Что ты встал-то? Кто это скрипит? Вы зачем тут скрипите, блин? Мы тут вообще-то спать ложимся, а вы тут скрипите, блин. Кто это делает, а? Ладно, друзья, ради вас я все-таки пойду и я смотрю эту гребаную деревню. Что тут вообще такое вообще? Кто это делает? Может, в колодце что происходит? Во, слышите? Вот кто это делает все? Ну-ка, давайте. Житель, ты дома? Да, что такое? Ты слышишь скрипы? Да, слышу, они меня достали. Можно я войду? Не, я в трусиках. Да блин, на камеру еще такое говорит. Ну окей, ладно. Житель. Там нет, видимо, жителя. Житель Богдан. Блин,
где он? Надо бы ему набрать тогда. Так, ну ладно, здесь уже как столь миллиардов лет никто не живет. Погнали к тому жителю тогда. Где вообще все жители буквально? Я вот не понимаю этого. Чего они все дома сидят? Житель, сосед, ты дома? Да, я дома, я уже спать ложусь, я в трусиках. Да ё-моё. Ты слышишь скрипы? Во, вот сейчас. Да, я их слышу, они меня уже достали. Это вот там скрипите. Что делаете, блин? Не мешайте спать другим. Вы не одни в этой деревне. Да боже, как вы не поймете, что это не мы скрипим, точнее, не я скрипу, или как там сказать. Житель, ты мне должен помочь. Ну, а как я тебе помогу? Я не знаю, как ты мне поможешь, но я хочу, чтобы ты мне помог всеми возможными способами поймать этого скрипача, который скрипит каждую гребаную ночь. Ты сможешь мне в этом помочь? Ну, я попробую, окей. Тогда давай завтра встретимся, и я тебе поясню наш план. Хорошо. Ну все, ладно, давай. Спокойной ночи, житель. Тогда на данный момент ты просто тогда... Ты на что там уставился? Житель, ты на что уставился? Житель. Да. Все хорошо. Кого ты там увидел? Житель, тут нет никого. Кого ты тут увидел, на кого ты тут пялился? Да, знаешь, я, видимо, увидел этого да. В смысле ты увидел этого скрипача? Где он? Я его видел, когда ты зашел домой. Боже, житель, нет. Ты иди быстрее домой, и на утро мы с тобой увидимся. А сейчас иди спать, пожалуйста. Данил, хорошо, я с радостью. Мне капец как страшно. Можно у тебя переночую? Я не хочу до дома идти. Ладно, житель, заходи, давай, заходи быстрее. Так, ну, житель, располагайся, я тогда тебе, наверное, койку постелю, да? Да, можешь не стелить, я могу тут поспать. Не, давай я тебе постелю. Так, где у меня тут была в сундуке? Ну, все, житель, можешь ложиться, я тебе все постелил. Блин, Данил, спасибо огромное, ты лучший друг. Житель, ничего страшного. Завтра расскажу тебе свой план. Кстати, Данил, я не заметил, кстати, что ты как бы с камерой. Зачем она тебе? Да, я просто записываю все для своей жизни, для своего YouTube-канала. Ну ладно, я буду ее выключать тогда. Да, может, не будешь выключать? Не, жители, камеру я выключу, могу только свет оставить, если ты боишься. Да, свет оставь, пожалуй. Ну все, хорошо, давай, спокойной ночи. Тебе не будет мешать свет? Да, наоборот, тебе он не будет мешать, надеюсь. Не, все хорошо. Ну ладно, друзья, буду выключать камеру, спать уж так сильно охота и... всем спокойной ночи. Ага, так. Житель, с добрым утром тебе. С добрым. Че там, как ночью, я ничего не слышал. Я вот слышал. Ночью были эти опять эти звуки скрипача этого. Да ее, как же он меня заколебал. Ну что, сегодня мы его поймаем обязательно. Этого скрипуна гребаного. Сейчас я только камеру заберу. Подожди, вот она. Так. Все. Так, всем мои любимые подписчики, с добрым утром. Сегодня мы будем ловить этого гребаного скрипуна, потому что он, уже вообще оборзел в край, поэтому сегодня мы его будем ловить. Не знаю, как вы, друзья, но он мне уже реально, этот скрипун, надоел. Так, житель, я, если что, пойду пройдусь по деревне, а ты пока свою койку тут соберешь, окей? Хорошо. Ну все, договорились. Давайте, друзья, выйдем тогда. А то вообще дома неохота сидеть. И, знаете, что-то погода какая-то нелетная. Солнце поднимается или спускается вообще? Да, оно поднимается.
Ну, значит, только утро еще начинается. Значит, начинается еще утро. Я вот... Фиг его знает вообще, типа... Что происходит вообще. Житель мой говорит, что ночью как бы... были опять эти звуки скрипача этого гребаного. Он меня уже, если честно, уже заколебал вот это вот. Извиняюсь за слово плохое. Мне это уже надоело. Может, давайте искупаемся тогда? Ой-ой-ой, какой же кайф. Давай. Какой же кайф, какой кайф. Лютый просто кайф. Ой-ой-ой, какой же кайф. Извините, что я купаюсь в грядке, но это как бы моя грядка, я ее покупаю, что хочу, то и делаю. Давайте теперь здесь окунемся. Ой-ой-ой, какой же кайф. Просто найс, вообще кайф. Давайте опустимся с кайфом вообще. Куда? Нет, стоять! Стоять! Куда? Куда вы поплыли? Мать, камера. Фу. Я не заметил вообще. Это что такое, блин? Надо. Это что такое? Вы видите? Нет. Это что такое вообще? Что это за дыра? Откуда она вообще здесь? Надо выйти из этой... Может мне просто... Может туда надо просто... Так, давайте опять зайдем, может... О, нет! Это что такое? Откуда здесь дыра это? Капец какой-то. Откуда она? Надо жителю сказать. Да. Житель. Данил, что случилось? Ты весь мокрый какой-то. Да я в грядку ходил, купался, там кайфовал вообще, с кайфом вообще. Там, прикинь, дыра какая-то была. Какая еще дыра? Там же, житель, знаешь, как будто бы глубиной вода, блин, 12, 20, 10 блоков. Офигеть. Покажешь? Покажу, конечно, побежали быстрее.